Делаю вдох, так пахнет Диор. Я искал тебя вечно, вот идиот. Делаю вдох, так пахнет Диор. Я искал тебя вечно, вот идиот. Я хочу, чтоб ты мне говорила о любви. Никого не слушай, ведь я лучше, чем они. У меня есть чувства, если хочешь, забери. Ничего не жалко для тебя, бэйби. Когда жить до утра, расскажи мне сейчас. Напиши про себя, мне нужно все это знать. Время медленно, Так, сегодня мы находимся на тихой охоте. В лесочке ходим, ищем грибочки. Иногда грибочки попадаются. Вот, например, как здесь вот один. Также можно дальше. Поцелуй мои губы, 100 звонков, это твои подруги. Я не хочу отпускать ее руку. 5 минут превратились в секунду. Я не могу о тебе не думать. Ревновать каждый раз, знаю, что глупо. Самая трушная среди всех кукол. Знаю, что тебя найдут. И я делаю вдох, пахнет Диор. Я искал тебя вечность. Охота у нас тихая, чтобы грибы не спугнуть. В основном попадаются белые и подосиновики. Есть еще немножко лисичек и маховиков. Вот у нас еще грибок. Вот тут грибочки. Вот они маленькие, больше. Вот. Будем резать. Прошло у нас совсем немного времени. Корзиночка у нас, можно сказать, полная. Теперь можно подвигаться назад к машине. Лесок красивый, елочки, мох. Одним словом, красота. Как-то будем выбираться. Не с обидой, братишка, я пил. Я искал. Ну, по дорожке, если еще будут попадаться грибочки, то их срезать. Я искал в этом городе женщину, то единственную. Думаю, как раз когда дойду до машины, лукошка будет полная. Вот, кстати, еще грибочки. Много было, сам знаешь чего. Были встречи и подосиновики. были проводы. Не хватало всегда Тоже одного. маленькие, большие. От судьбы получая Еще затрещины. вижу, стоят. Вот он, я сам не свой, на В общем, своем идем к стою. машине.